Всем привет, друзья! Вы на канале DVK. У меня был хронический бронхит, эмфизема легких. По 2 раза в год я болела пневмонией и думала, что мне от этого не избавиться никогда. Но один чудесный и очень простой способ помог не только мне, но и многим, кому я его рекомендовала. Рассказала мне о нем в качестве примера из своей врачебной практики милый доктор. И рассказ ее запал мне в душу. В больнице, где она работала, лежали 2 мужчин с абсцессом легкого. Мужчина постарше умер, а молодой угасал день ото дня, несмотря на все усилия врачей. После разбора смертельного исхода профессор той больницы сказал, что он не может ни в чем упрекнуть врачей. Лечение проведено правильно, но состояние больного было запущено. Тогда моя знакомая врач попросила разрешения у профессора полечить молодого человека ингаляциями чеснока с содой. И получила добро, несмотря на то, что у больного была температура за 40. Каково же было удивление, когда к исходу 2 суток, во время которых делались ингаляции, у парня снизилась температура до 37 градусов. Молодого человека выходили. Вот состав ингаляции и как его приготовить. Нужно очистить 6 зубчиков чеснока, порезать их. Налить в маленькую кастрюлю 1 стакан воды. И как только вода закипит, бросить туда чеснок и убавить огонь до самого малого. Парить на слабом огне не более 5 минут. Затем поставить кастрюльку на стол, укрыться одеялом, нагнуться поближе к кастрюльке, чтобы пар нигде не выходил, и только тогда открыть крышку и бросить туда 1 чайную ложку соды. Ингаляция готова. Сразу глубоко вдыхать не нужно, можно сильно закашляться. Когда привыкнете к пару, начинайте дышать попеременно 2-3 раза вдох через нос, медленный выдох через рот. 2-3 раза медленно вдыхать через рот, выдох через нос. Дышите, пока сохраняется тепло. Затем вытрите лицо от пота под одеялом, наденьте на голову теплый платок и быстренько в постель. Эффект лечения сводится к дезинфицирующему и очищающему действию смеси. Таким же образом я вылечила своего 6-летнего племянника, у которого была тяжелая ангина с температурой 40 градусов. На следующее утро после ингаляции ему стало значительно легче. Спала температура, лопнул надрыв. Дышать парами чеснока содой можно 2-3 раза в день. Отходит мокрота и состояние улучшается через 2-3 дня. Всего вам хорошего, будьте здоровы! Спасибо, что вы с нами. С вами была Катрина и канал DVK.